В этом видео я собрала имена музыкантов, чья игра вдохновляет миллионы и показывает, насколько бесконечно разнообразно может звучать фортепиано в 21 веке. Одни пианисты продолжают традиции великих мастеров прошлого, другие создают новые музыкальные миры. Рекомендации скорее для расширения кругозора, чтобы показать, что фортепианная музыка сегодня многолика, и помимо классической академической традиции существует целая вселенная пианистов, которые пишут собственные произведения, смешивают стили и ищут новые краски. И если вы учитесь играть или просто любите слушать фортепиано, вот несколько имен, которые я, Светлана Хасен, автор проекта Your Piano, вам бы порекомендовала. Вы же можете дополнить этот список вашими предпочтениями. Хироми Уихара – японская пианистка, которая соединяет джаз, рок и академическую технику. Ее концерты – это фейерверк энергии. Она является культовой фигурой в мире современного джаза. Тигран Амасян сочетает армянский фольклор, джаз и авангард. Его музыка – это путешествие, которое невозможно предсказать. Азиза Мустафазаде – азербайджанская пианистка и композитор, известная как королева джаз-мугама. В ее музыке сплетаются классика, джаз и национальный фольклор, а импровизации делают каждое выступление уникальным. Этибар Асадли – молодой азербайджанский пианист, который соединяет джаз с восточными интонациями и импровизацией. Его музыка – это современный взгляд на традицию, насыщенный эмоциональностью и экспрессией. Хесус Молина – колумбийский пианист-виртуоз, работающий на стыке джаза, латиноамериканской музыки и фьюжна. Его техника поражает, а энергия делает каждое выступление настоящим шоу. Мишель Петруччиани – французский джазовый пианист, который ушел от нас в 36 лет в 1999 году. Его жизнь и творчество стали символом силы духа. Несмотря на тяжелое заболевание, он создал ярчайшее наследие в джазе. Его музыка полна света, свободы и невероятной искренности.
Кори – легенда, один из величайших джазовых пианистов 20 и 21 века, ушедший от нас в 2021 году. Основатель фьюжн направления, лауреат множества Грэмми. Он вдохновлял музыкантов разных жанров по всему миру. Кори Хенри – американский клавишник, певец и композитор, один из самых ярких музыкантов современного фанк и соул-джаза. Известен по работе с коллективом Snarky Puppy, а его сольные проекты показывают невероятное чувство ритма, свободу импровизации и умение превратить синтезатор в целый оркестр. Джордан Рудес – американский клавишник группы Dream Theater. Его игра – сочетание академической подготовки, джазовой импровизации и мощной энергии рока. Рудес активно экспериментирует с цифровыми технологиями, синтезаторами, даже собственными музыкальными приложениями, расширяя представление о возможностях клавиш. Доми – французская пианистка и клавишница, работающая в дуэте Доми и Джиди Бек. Их музыка – это смесь джаза, фьюжн, хип-хопа и электроники. Девушка, похожая на Сейлор Мун, поражает современным звуком и свободой, с которой она разрушает жанровые границы. Также о многих из них я рассказывала в этом видео, ссылочка в прикрепленном комментарии. Даниил Трифонов, пожалуй, один из самых ярких современных виртуозов. Его интерпретации Рахманинова и Шопена поражают глубиной. Юджа Ванг. Не только безупречная техника, но и невероятный артистизм. Ее концерты – это шоу, в котором академическая музыка звучит экстравагантно и по-новому. Брюс Лю. Канадский пианист, победитель конкурса Шопена 2021 года, где он проявил исключительную технику и эмоциональную глубину, что моментально сделало его одной из самых ярких звезд в мире классической музыки. Евгений Кисин. Его имя стало синонимом глубочайшей музыкальной мысли. Кисин виртуозно соединяет интеллектуальную строгость с эмоциональной силой, а его интерпретации считаются образцовыми. Подписка – это билет на все будущие экскурсы в мир музыки. Филипп Гласс признан одним из самых влиятельных композиторов конца XX века.
Творчество Гласа ассоциируется с минимализмом, построенным на повторяющихся фразах и меняющихся слоях. Людовико Эйнауди – мастер минимализма. Его музыка проста по форме, тем не менее, она стала саундтреком к жизни для миллионов людей. Юрюма – автор River Flows in You, музыки, которую играют тысячи любителей по всему миру. Нилс Фром – немецкий пианист и экспериментатор, который соединяет фортепиано с электроникой и создает новый язык музыки. Джон Батист – американский пианист, композитор и певец, лауреат Оскара и Грэмми. Его музыка – синтез джаза, соула, госпела и поп-культуры. Он умеет соединять академическую глубину с легкостью и современным звучанием. Одинаково органично чувствует себя на джазовой сцене, в поп-музыке и в кино. Именно он написал саундтрек к мультфильму «Душа» студии Pixar. Попробуйте включить в свой плейлист эти имена, и вы услышите, насколько по-разному сегодня звучит фортепиано. Кто-то из них вдохновит вас на новые произведения, а кто-то поможет взглянуть на знакомый инструмент совсем иначе. А теперь хочу задать вам 3 вопроса. Итак, если бы вы могли попасть на концерт только одного пианиста из списка, кого бы вы выбрали и почему? Какая музыка сейчас вам ближе? Строгая классика или смелые жанровые эксперименты? И 3-й вопрос. Есть ли у вас пианист, которого стоит добавить в этот список, чтобы вдохновить других зрителей? Пишите в комментариях. Комменты будут полезны всем, потому что так мы откроем для себя новых музыкантов вместе. Спасибо за просмотр. Если понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь. До новых встреч!